Привет, меня зовут Лилия, и вы на канале Лилия DIY Art Stories. Давно хотела сделать рождественский декор в эко-стиле, а когда увидела Wildberries такой спил, не смогла удержаться от покупки. Это спил тополя диаметром примерно 24 см. Обычно в композициях спилы располагают горизонтально, как подставку для основного декора. Но этот спил такой красивый, что прятать его просто преступление. А многие флористы используют красивые спилы, располагая их вертикально. И я решила сделать так же. В основании будет кусочек деревянной доски. Его размер 10 на 16 см, толщина 2,5 см. Соединяться деревянные элементы будут с помощью металлических прутков. Их длина по 14 см, а диаметр 4 мм. Сверлю отверстие в торце спила. Сначала делаю это тонким сверлом, а затем уже нужного диаметра, такого, чтобы металлический пруток плотно сел в отверстие. С противоположной стороны также сверлю два отверстия. Их диаметр должен подходить для подсвечников. Расстояние между отверстиями для подсвечников 4 см, а для ножек 8 см. Ножки окрашиваю золотой краской, а чтобы удобно было и красить, и сушить, прикрутила к ним кусочек проволоки. Когда краска высохла, в отверстие вставляю ножки. В деревянном основании также делаю два отверстия. Расстояние между ними равно расстоянию между отверстиями на спиле. У меня это 8 см. Отверстия желательно делать не сквозные. И закрепляю спил с ножками на основании. Чтобы не царапать мебель, на которой может стоять этот декор, внизу основания приклеиваю войлочные подкладки. Они самоклеящиеся и очень хорошо держатся. Готовую подставку покрываю прозрачным акриловым лаком. Он может быть любым, пригодным для дерева. Лаком покрываю и спил с двух сторон, и деревянное основание. Эти подсвечники были частью одной конструкции, и сначала я хотела просто закрепить его на спил, но мне эта идея не понравилась. Я решила срезать верхушки и закреплять их в отверстие спила. Кстати, такие подсвечники можно найти в сети Fix Price. И теперь приступаю к декору получившейся основы. Я выбрала вот такой мох. Он натуральный, стабилизированный и не будет терять цвет. Этот мох покупала в Wildberries, и в этой коробке его 100 грамм. Также мне понадобятся сосновые шишки, в итоге их нужно лишь 4 штуки. Эти веточки искусственные, сделаны из силикона и имеют довольно натуральный вид. Таких веток мне будет нужно не 3, а 4. Еще небольшие елочные шарики темного бордового цвета и белые пенопластовые шарики двух размеров – 1 и 2 см. Сначала располагаю ветки так, как они будут располагаться на спиле. Делаю небольшую асимметричность, чтобы правая сторона свисала больше. И соединяю ветки кусочками проволоки.
Концы подсвечников провожу через середину веток и подсвечник обратно закрепляю в отверстие спила. Шишки буду крепить с помощью проволоки. Кусочек закрепляю на каждую и по 2 шишки располагаю с 2 сторон спила. Готовый декор будет двусторонний, поэтому все декоративные элементы должны располагаться так, чтобы каждая сторона смотрелась гармонично. Чтобы держался мох, его закрепляю к спилу с помощью термоклея. Я знаю, что раньше во флористике сочетание природного и искусственного считалось неуместным, но современная флористика демократична к подобным комбинациям материалов. Таким приемом часто пользуются зарубежные флористы, у которых большой выбор очень качественных искусственных растений. И такой прием идеально подходит для оформления, например, зимних композиций, так как можно заменить несезонные материалы искусственным аналогом. Мох я также располагаю немного асимметрично, с наклоном в сторону длинной ветки. Распределяю и приклеиваю елочные шарики. А теперь наклеиваю белые шарики. Сначала распределяю большие, а затем между ними шарики поменьше. Получилось вот так. Белой акриловой краской немного тонирую шишки. Чтобы поддержать в композиции белый цвет шариков, использую деревянные фигурки в виде звездочек белого цвета. Их закрепляю между шишками. Крепить можно как на горячий клей, так и с помощью проволоки. Если у вас, как и у меня, свечи болтаются в подсвечниках, накрутите на основание бумажный скотч, и все будет хорошо и плотно держаться. Друзья, этим видео я завершаю свой творческий год. Хочу сказать всем огромное спасибо. За этот год в ваших комментариях я прочитала столько теплых и добрых слов, что их хватило бы на несколько лет вперед. Без вашей поддержки все мои усилия были бы напрасны. Примите от всего сердца самые искренние слова благодарности. Вы самые лучшие. Всех поздравляю с Рождеством и Новым годом. Пусть в ваших странах, ваших домах, семьях будет мир, спокойствие и радость от тепла, уюта и благополучия. Всем желаю любви и добра. И всем спасибо за ваше внимание, и встретимся в следующем году.